Всем добрый вечер. Сидим, греемся. На мне киска. Бусенька. Да ты что делаешь? Мешает. Кусает меня. Хулиганка. Ну все. Успокоилась. На улице холодно. А здесь так приятно. Сейчас шашлык будет. Какая благодать. Приехать к родной сестре и засесть около камина. Ну и мы сейчас будем пятки греть. Здорово, здорово. Так жарко. Жарко, так хорошо. Действительно, у кого больные суставы, тому приятно, полезно греться. Сидишь как в бане, да? Угу. Картина «Осенний лес». Ну, а кто написал эту картину? Шишки. Может, и Шишкин? Не, не Шишкин, нет. Репродукция это. Надо найти, посмотреть. Репин. Ну, это известная картина. Да.